Et regardez, chose assez remarquable, le seul peuple au monde, la seule ethnie au monde, qui sert le même Dieu que nous, le Dieu d'Abraham, Dieu unique, éternel, n'ayant ni femme, ni fils, ni petit-fils, ni Saint-Esprit, éternel, sans image, sans représentation, le seul peuple au monde, c'est Ishmaël, l'islam. Tous les autres ont une représentation, ou pas Dieu du tout, ou plusieurs. Le seul qui sert le même Dieu que nous, le Dieu unique sans forme, elle, c'est eux. Donc dans leur essence, ils ont quelque chose. So when talking about a common heritage, in our Jewish literature, we are taught that there is such a thing as a common faith, a fundamental religion which all men are born into. And this is a basic faith which is obligated on all mankind. In the past, we've called it by different names, Yirei Shamayim, which means the fear of the people who have fear of heaven, Ger Toshav, or Bnei Noach, the children of Noah, or during Hellenist times in Greek it was called Theos Hebea. And according to the school of thought of Rabbi Benamozeg, this fundamental faith is also called by the name Islam. Some have suggested that this refers to the great number of non-Jewish believers who came to sacrifice the Qurban Shlamim in Jerusalem together with the Jews. Salamai, Muslimai, Muslimi. This could be a clear indication in our literature that Islam is an ancient religion dating back to the time of the Second Temple, or even earlier. And if Islam's roots, if the roots of Islam are the same as what we call Bnei Noach, then for us it is much older. This is the religion of Noah, this is the religion of Adam himself. The closeness of Islam and Judaism has always been understood by biblical scholars until recent years. The close relationship with the Jews, the ten lost tribes, the Arabs, the Rahabites, all this was assumed to be true. It was only with the advent of German revisionists like Wellhausen and Buchler and others that this began to change. They introduced ideas that Islam had something to do with worshipping the moon, rocks, or some asteroid that fell. But devout Jews know that this is not true. It's a fact of Jewish law that we believe that Muslims and Muslims are perfect monotheists. They worship the same God that we do. Ислам, кроме всего прочего, он был так сформирован, что те, кто пошли за Мухаммадом, и те, кто в дальнейшем, так сказать, вот, следовали за этой религией, они, как это сказать, они постоянно находились в состоянии общения с Творцом. То есть христианин, ну, он там, если ходит раз в неделю, в воскресенье, в церковь, ну, это хорошо. В чем тоже, так сказать, да. А мусульманин, он 5 раз в день опускается на колени. 5 раз в день. Причем строго выверены по времени, так сказать, я же с ними там живу, да. И кроме того, я когда вот, скажем, ездил в Европу, я где-то время там в аэропорту был, там такой тихий закуточек, ну пришло время молиться, значит я пошел в этот закуточек. Ко мне пришли туда 2 мусульман. Я стоял, молился там свое, они, значит, положили газетки, встали на колени. Это ислам. И, в общем, это говорится очень много. Человек 5 раз в день, хотя бы на 5, это там молитва очень небольшая. Я смотрел, вот мне так, была возможность посмотреть молитву, что в ней написано. Значит, молитва очень небольшая, но она очень серьезная, она очень глубокая. Человек на 5 минут становится на колени, наклоняется, произносит то, что там написано, он общается в этот момент со Всевышним. Это очень важно, это очень много. Поэтому ислам, в общем, это религия будущего. Ну, так скажем, вот, если сегодня мир не будет закрыт,
в силу того, что государство пока что, которое называется Израиль, существует. А это мы сейчас находимся именно на этой стадии. Значит, идет стремительное закрытие мира. Потому что государство не имеет права на существование. Вот полтора года назад закончились все возможные допустимые сроки, все. Мир начал закрываться. То есть, ну, как бы, Всевышний закрывает мир. Все эти, так сказать, экономические и так далее, все эти катастрофы, которые идут одна за другой, любые попытки какого-то дальнейшего прогноза, значит, остановки, там, выбросы, это все бессмысленно. Мир будет закрыт. Это неизбежно. Если не, так сказать, ликвидируют вот это государство, которое является как раз корнем зла. Так вот, если удастся его ликвидировать, то где-то лет через 70, я так думаю, большая часть населения Земли будет исповедовать ислам. Потому что это религия, которая, ну, достаточно сильная, правильная, и она людей ведет в том направлении, в котором нужно. Единственное, что, конечно, там есть проблемы. Шииты, сунниты, значит, у них друг с другом нестыковка идет, тут по некоторым вопросам, ну, это понятно, но это пока что, я так надеюсь, что если удастся все-таки выйти на такой уровень, чтобы ликвидировать, так сказать, то, что у нас сегодня есть, вот корень зла, то тогда и уйдут все проблемы, которые есть между ними. И действительно, люди, большинство людей в мире начнет исповедовать ислам. Сегодня уже этот процесс виден, потому что они, так сказать, заполняют, распространяются. И там, я уж сейчас не помню, где-то в одной из европейских стран там категорически запретили строить новые мечети. Да. Но, потому что идет распространение. Будущее мира за исламом. Да, Швейцария, совершенно верно. Будущее мира за исламом, это совершенно точно. Если удастся вот сегодня локализовать ту проблему, которая имеется.